О, чел на ходулях ебашит. Смотри, ебать. В ахуе. И мы в ахуе. Утро началось, блядь. Вон он, ебенит, ёпта, охуеть. Блядь, никакой корёжит. Ебана рама. Все, Колян, нахуй, поехали отсюда в пизду его. Он сейчас к нам идет, нахуй. Тачка сзади, тихо. Сука. Ебать терминатор такой. Лютый вообще. Блядь, хуёво ему, наверное. Он против ветра идет просто. Ну, блядь, и вот хуярит ветер и ебашит.